Я являюсь командиром батальона Киев-2, командир звонок Игорь Игорь Николаевич. Собрали мы эту пресс-конференцию по чертам, которое произошло в вот. Хотим объяснить э, все, как оно было и как есть. И на вопросы, которые э, уже на протяжении этого всего периода происходят сейчас у нас в Украине и с добровольцы, добровольцев, которые отдают свои жизни там, отдают свои, как говорится, вот. И про ситуацию, которая там произошла, вот Людовик Саша вам э, буквально все объяснил. Добрый день. И я являюсь Заместителем командира взвода, старший инспектор Александр Литург, добровольческого батальона Кирилла. Ну, во-первых, я хотел бы начать по той ситуации, которая случилась, естественно, потому что э, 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 ситуация, мягко выражаясь, неприятная, а, скажем так, она касается и репутации не только нашего батальона, а всех добровольческих батальонов. Сначала объясню ситуацию, которая сложилась, если будут вопросы, можете задавать после этого, а потом вообще наше видение, и не только наше, а вообще добровольский добровольских батальонов, почему происходит такая ситуация. В ночь с 10 на 11 числа в регионе, где проводит службу у нас взвод, это Славянск, Роматорск, Константиновка, целый район, проводилась операция по изъятию наркосодержащих веществ. Где-то к 5 часам утра машина с вещественными доказательствами прибыла в расположение батальона, и с утра эта машина должна была к следователю рая дела выехать для экспертизы и последующего уничтожения. Я понимаю, что там э, получилась какая-то накладка, так как и наши добровольческие батальоны не совсем являются профессиональными. Ну, э, в 7 утра, когда сменялось, э, новый патруль выезжал, а так как мы не обеспечены большим количеством автомобилей, машины старые, они ломаются, или их нету и приходится некоторым на своих выезжать, на этом же автомобиле было осуществлено следующее, последующее патрулирование. Можем. То есть вроде бы ничего такого особенного не было, но за исключением того, что волонтеры с, с руководителем снабженческой службы Виталием Трошиным, который отвечает за снабжение нашего батальона, привезли в, Харьков, в Харьковскую область в Изюм теплые вещи. И просили, так как они у них маршрут и, лежал дальше Шейславе, попросили, чтобы мы приехали и забрали эти теплые вещи. Другой машиной, которая не оказалась, голодом, приказ патрульной машины, где находились двое наших сотрудников, поехать и забрать эти вещи в изюме и привезти в славец. Тоже обычная ситуация, которая проводилась не раз, и там мы у волонтеров привозили нам и продукты, и вещи, и средства, средства защиты грудежилета и каски. В общем, была типичная ситуация, никто не придал этому значения. Не придал значения, потому что она была по стол веще... и машина с вещественными доказательствами была остановлена сотрудниками Харьковской. Э Службы безопасности, Харьковской милиции, там, представители Беркута остановили машину, она была досмотрена и сразу были изъяты, естественно, составный протокол. Наши бойцы были разоружены и составный протокол об изъятии. Нас, конечно, очень удивило и по разговаривали. никто не мог объяснить, почему тут же моментально никто не связался с нашим руководством. Мы несколько часов, когда пропала патрульная машина, у нас мы, естественно, были очень шокированы, это ЧП, когда в течение трех или четырех часов машина просто исчезла. Она поехала в сторону Изюма, ее нет. Потому что у сотрудников были отобраны мобильные телефоны и не давали возможности связаться с руководством. Через несколько часов, за это время уже, естественно, там интернет пестрил сенсационными сообщениями, что киев, бойцы которые Киев-2 перевозят наркотические вещества, и что сразу ударило по репутации. В общем, до ночи там были разбирательства, никто даже не планировал провести расследование такое сразу по горячим следам, каким образом, что чтобы снять у нас какие-то объяснения, ребята были задержаны. Да, я понимаю, что это была халатность нашей стороны, что с вещественным доказательством машина не должна была там патрулировать, и она не должна была ехать. Но та ситуация, в которой мы находимся, когда приходится там пользоваться тем транспортом, малое количество, которое есть, и тем, что у нас э, этот транспорт постоянно выходит из строя, мы пользуемся тем, что, ну, что у нас рукой. В общем, ситуация э, ночью, где-то в районе часа ночи ребята отпустили, э, составили все последующие протоколы, но уже был резонанс запущен, и уже там репутация как батальона, так и всех добровольческих батальонов была высвечена на лицо э, сотрудниками изюмского городского городской отдела милиции, и СБУ и, и прокуратуры. След, следователь прокуратуры возбудил уголовное дело тут же, моментально. И я вам скажу, что э я не просто думаю, я уверен в этом, это идет, э скажем так, тотальное давление на добровольческие батальоны. Я понимаю э тех сотрудников, э профессиональных сотрудников, скажем там э служб, спецслужб и служб МВД, которые э, работали там много лет и которым было высказано после всех последних событий и недоверие. Да, потому что добровольческие батальоны были, создавались там 80-90% из тех, кто участвовал в Майдане. Э, было объявлено о том, что э, милиция нашей Украины и службы безопасности, и службы прокуратуры э, не лишены того доверия, которое было там коррумпированы, Понятно, что им было обидно, а это слушать. И те события, которые во многих городах происходили с городелами, заставляют там затаить какую-то с их стороны обиду. Я, например, это не голословное утверждение. Я лично вчера, когда выезжая вечером из зоны АТО, на этом же блокпосту этими же сотрудниками, которые останавливали наших, был остановлен. Когда они увидели в мои документы, что я являюсь старшим инспектором батальона Киев-2. Моя машина была настолько тщательно досмотрена, у меня даже снималась обшивка моих дверей. Она, наверное, не снималась после того, как ее на заводе собрали эту машину. Каждая вещь была досмотрена, каждый карман. То есть это было как не столько недоверие ко мне, как я думаю, что это было показательное унижение представителя добровольческого батальона. Я пробыл на блок полтора часа. За это время гражданские машины просто с простыми людьми проезжали, в них заглядывали, куда едете, и их пропускали. Я задал вопрос, почему такое отношение именно к своим коллегам. Я являюсь аттестованным сотрудником Министерства внутренних дел. Я являюсь, имею удостоверение. Но почему именно такое отношение к нам? А вот потому что вывозят, как объяснили, САТО, там оружие, там еще дальше. Ну, я, то есть, почему тогда гражданские машины не досматриваются? Я э, уверен, что это было просто показательное выступление, э, показательная акция для, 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 для дискредитировать просто добровольческий батальон. Я еще раз хочу сказать, просто я однозначно могу утвердить это. Харьковское СБУ, Харьковский Бергут, который я нахожусь уже туда уже полгода, в зонах АТО. Сначала как ездил волонтер, теперь как командир взвода, 4 месяца. А до этого ездил еще, когда был под сепаратистами. И неоднократно Харьковский Беркут, СБУ Харьковская, нас, как даже волонтеров, с вещами, которые мы везли, с журналистами было даже такой случай, с громадского телебачения, демоннат, НАТО», может подтвердить это, где нас остановили, где у меня были в багажниках бронежилеты, каски для бойцов на наших нас гвардии, которые были тогда раздеты, это еще было ранней весной, где нас не пускали 6 часов, Харьковский тот же Беркут, из БУ. Лишь из-за того, что один из них лично сказал, я был на Майдане, был ранен в одно неудобное место, а он узнал, что мы еще участвовали в автомайдане, я с автомайдана с декабря месяца. Говорит, принципиально у вас. И говорит, а говорю, почему вы там не воюете? Я вот задавал вопрос тогда, почему вы сами, вы же профессионал, это как вы себя считаете, почему не воюете? А говорит, это не наша война. И говорит, это ваша война. И вот эти Харьковская, их э, Беркут и Избу, это чисто давление, э, показ, показания, э, что они такие бравые хлопцы, как говорится, в кавычках. Но ни одного из них я ни разу не видел и не слышал, чтобы Харьковский именно Беркут и Харьковская Избу где-то участвовали и где-то помогали в Украине. Нигде. Они только стоят на блокпостах. Отжимаются они, сколько на них жалоб было, очень много. Мы когда приходили на этих блокпостах, и на блокпостах это не где горячие, а именно в из когда уже нету там никаких, никаких боевых действий, ничего. вот именно стоят для того, чтобы униз унижать добровольских наполеонов, патриотов, те, которые правда хотят целостность Украины, хотят порядочность Украины. Именно их э люди, которые идут, отдают свою жизнь непосредственно вот эти батальоны хотят они сейчас показать как бы э, себя, себя не знаю, оправдать тем что они там не участвуют или я даже не могу объяснить ну э, что нужно делать уже в Харькове именно в Харьковской области расформирование этого начальников прокуратур начальников избу начальников э, э, Беркута Питгирны там у них есть которые там назначили когда что именно проверять, на проверку делать их внутренним, потому что с таким руководством, их э -э СБУ Харьковским, ничего хорошего не будет. Сепаратисты с высокого уровня сейчас находится в Харькове. Почему самая опасная зона это Харьков? Потому что вот это все руководство, она, и, и это все их местное, это не обвинения какие-то с моей стороны за то, что она дохолен, а это факты. Посмотреть куда, почему Харьков вот такой раскачанный город коррумпированы очень сильно. тот же прокурор, который ведет э, дело ребят непосредственно, с как фамилия? Курочетка. Мы когда, нам еще куда мы только за 4 месяца нашли, там на него куча заявлений. Игровой бизнес он там в, в крышу, там э, все. Мы пробовали туда прийти с ним, поговорить. Да, мы мощный персонал, но, естественно, нас никто не слышит. Мы не имеем права задерживать, мы не имеем права. Мы только имеем право рапортовать своему руководству. Я надеюсь, что все-таки э, сейчас на данный момент, после этой пресс-конференции, разберутся рф, наше руководство, который очень много осталось сейчас в Министерстве МВД, при э, тот же наливайчика, он, я считаю, его очень э, порядочным с этим руководством из ГУ, и чтобы прекратили давку на патриотов, на, частные, на, на в, батальоны добровольцев, которые воюют и отдают свою жизнь. Потому что э, ничего с этого хорошего. Сейчас правый сектор даже выбили своих э, ребят с Донецкого аэропорта лишь за того, что здесь Беркут обратно избил их э, сосуживца. Но ну, показывать обратно возвращаться к Янковским временам, обратно возвращаться к этому беспределу, беззакония нельзя. Мы не для того идем в Европу, мы не для того стремились и что-то делаем, чтобы обратно без, этот беспредел беззакония. Все должно быть в рамке суда, в рамках законности. Вот. На данный момент я просто хочу в этой ситуации разобраться. Если кто-то виноват, наказать. Если не виноват, это прекратить. Вот. обидно просто, что у нас есть э, люди, которые правда до сих пор там находятся волновать там наши батальоны по всей э, Донецке и сейчас вот их начинают именно унизать удивлять те, те именно э, структуры, которые даже э, не то что хотят Украину сохранить а те, которые и на Майдане здесь стреляли в ребят и участвовали в другой стороне власти и они до сих пор продолжают но я не хочу уже говорить про этих э, которые в свое время вовремя просто не дали э, и много вопросов у меня до сих пор, я не скрываю это, я буду все равно добиваться правды, как Махницкий, который был прокурор, за три месяца которого ни разу никого не наказали, ни вины до сих пор не нашли, кто по Майдану пострадал. И сейчас по то, то же самое, по, Изю, по Иловайску нет, нет никого. Почему? Потому что они все друг друга покрывают. Может уже хватит? Может, пора уже показать на самом деле, где э, истина, правду высвещать надо в прессе. Если генерал, если он кто-то из них виноват, то что полторы, даже больше, не знаю, там, поторы тысячи в Иловайске погибло, показать кто-то имена их, нет, высвещать, но опять все покрывается. Это я понимаю, что я зашел уже в другие совсем, но это все идет по, по пирамиде ступени вот этого. И сейчас дальше, это то, что у нас батальон, это сейчас пробуют дистрибьюировать, это понятно, но это только начало. Сейчас я больше чем уверен, что теперь все, уже вы сделали свою работу, ребята, повоевали, потому что уже у меня такое уже есть и предчувствие, не только у меня, у всех, что уже Донецк, Луганск, уже сдали. Вот. Теперь надо куда-то эти наши батальоны патриотов, добровольческих, кого сливают, кого заманивать да. разными путями. Это ни для кого не секрет. Спасибо за внимание. А, такой вопрос. А, прошло 6 часов. Открыто какое-то дело по, по ребятам, которые задержали? Вот он, один, из них, один из них. Который задержали, вот он находится. Сняли обвинение и все-таки... Ну, у нас как такового обвинения не было нам сразу же ночью вернули удостоверение наше, отпустили. Просто единственное, сказали, что в случае надобности мы позвоним, взяли номер телефона, чтобы приехали, дали показания. Из-за этого в том -то, что дело, что самое обидное, получается, мы еще не, не, находясь, даже просто когда описывалось все, уже высвечивалось в интернете. Я так, как сам с Донецкой области, сам с города мне это очень неприятно было, потому что мне звонит жена, у меня тоже маленький ребенок, и родители переживают все. И все такое получается. Никто, никто ничего не знает, много чего уже написал. Все нам вернули, все отдали, ничего нам не говорят, что там никакого уголовного дела на нас не заведено, как такового. Вы выполняли свою работу. Мы выполняли свою работу. Это все, еще раз, это все, все, все понятно. Это, им не надо было даже уголовно. И надо обратно эти добровольческие батальоны просто осквернить. Ну как можно обвинять уже? Они сразу же сни, сами же на телефон поснимали, тут же повылаживали. Везде и обвинили уже что Поймали на э, Да, такое. А уже без суда, без следствия. Это опять напоминать те же самые янковские времена. И это, и это делают те же самые СБУшники, те же самые Беркуты, которые участвовали, и преступники, которые не наказали по сей день наше руководство. Я еще раз обращаюсь к Наливальчику, обращаюсь к Авакову, обращаюсь к Порошенко, которого очень сильно уважаю. Мы стояли на Майдане не для того, чтобы обратно к этому возвращаться. Прошу перемен. Перемен в лучшую сторону, в европейскую, как в той же в Европе написано, суд для всех един. И чем кого-то обвинять, сначала должны быть какие-то обвинения. И наказать ответственных, которые это все сделал, которые дальше продолжают осквернять добровольские батальоны. Потому что будет беда, возвращаются обратно батальоны, возвратятся. И будет уже не так Майдан, а будет той же власти, которая сейчас спрашивают, почему вы сливаете патриотов этой страны, которые хотят, чтобы эта страна была, жила хорошо, чувствовала себя хорошо. И вообще, та страна, которая не умеет ценить патриотов, стариков, детей и не давать им будущее, обречена. Мы хотим, чтобы в этой стране жили пенсионеры хорошо, дети хорошо жили, и у них будущее было, и патриоты, прежде всего, и чтобы гордиться за эту страну можно было. Не гордына, а гордиться. Вот все, извините, просто уже наболевшее всего. Вместо того, что сейчас э, находиться там, нам приходится приехать сюда и здесь вот это все э, давать пресс конференции Но ну, уже наболевшие. Я думаю, что многие батальоны, э, которые сейчас на данный момент там, много что есть сказать. Я уже не говорю по обеспечении этих батальонов. Я уже не говорю, как э, благодаря только волонтерам мы выживаем. За 6 месяцев, я говорю откровенно, нам дали оружие и удостоверение. Есть такой Чалованов, замминистр, который когда-то когда нас отправлял туда, еще 4 месяца назад, говорит, постройтесь, говорит, и покажите, что вам, ну, как вы будете ехать, в чем вы будете ехать. Мы хотели, говорю откровенно, в трусах с автоматом и удостоверением построиться. Ну, то, что нам дало государство частным батальону, ну потом уже передумали. Он приехал, посмотрел, да, мы хорошо одеты, мы хорошо обуты, стали в военной форме все, но это благодаря волонтерам, патриотам Украины. Но ну, никак не государству. Когда заявляют, что они покупают и обеспечат э, добровские батальоны, не верьте в это. Я хочу посмотреть один добровский батальон, что государство его обеспечило. Кстати, маленький пример. Немножко там э, опущусь к тому случаю, который вчера когда обыскивали нашу машину на посту, просто характеризующий, допустим, тех же людей, которые стоят на блок-посту, которые, они говорят, что они <coughs> радуют за законность в Украине. Просто, когда выложили все мои вещи, одном, одно из моих снаряжений был просто нож выживания, который можно купить в магазине туристическом, где в ручке закручивается нитка, иголка, компас там, копье, если рыбу ловить, просто нож для выживания. Сначала мне начали говорить, что это холодное оружие, хотя я видел, что я еду, и я сказал, что нет. Потом начали говорить, мы составим протоколы, если вы считаете холодное, составлять. И в общем, когда все вещи были раскинуты, мне потом сказали собирать. Я просто их закинул, как, как были, потому что они были вытащены все из суммы. Приехал домой, и этого ножа не обнаружил. Я просто говорю о том, что этот пример привел для того, чтобы показать о том, какие люди там стоят и что происходит, и которые ратуют за то же закон. И, да, понравился нож, почему бы его не